Вот столько косметики. Для рук крема с виноградика, хи с виноградом, маракуйей, масло. И решила взять попробовать вот такой пробник духов с розой. Вот 2 мыла. Это обычная роза, это вот такая, пахнет вообще отлично просто. Такой шампунь и гель для душа, микс роз. Такой шампунь с белой розы, бальзам для волос с красной розы. Такую умывалку для лица. И рубрика отельные крема, душ, гели, шампуни и мыла.